Всем привет! Это мой влог с моей любимой кошкой. Да, по названию вы, наверное, догадались, что это влог с моей кошкой. Да, кошкой. Вот эти вот китенькой. Вот эти вот, видите? Видите? Посмотрите, а? И да, я хочу вам посоветовать один канал Follow Me. Набирать в ютубе Follow Me, и это там очень качественный контент. Гораздо лучше, чем вы сейчас видите на моем канале. И да, мы с ними не друзья, они как бы меня даже не знают, но если вы это смотрите, то, конечно же, я, конечно же, с удовольствием ваш канал прорекламирую. И, пожалуйста, меня тоже пропиарьте. Прошу вас, прошу. Вы, наверное, там... Я, наверное, такой тут поврюсь за кадром. И, короче, что я тут разок налипал? Вот где моя коська, а? Вам показать, как я с ней игрушки играюсь? Но вот ее игрушка. И посмотрите. Зверюга-бамбуга, хамбаруга, синька-буга. Так что я говорю, боже мой. И да, это не очень качественный контент. Да, он вообще не качественный. Ну, прошу, подпишитесь на меня, подпишитесь на канал Follow Me, подпишитесь на канал Эрика Лапы. Да, он там снимает видео по Майнкрафту. Так. По Майнкрафту снимает Эрик Лапа видео. Вы, наверное, его знаете, но если не знаете, то подпишитесь. И да, Малися. Убежала когда-то. Ну все, это был мой влог. И всем